прям лучше вокруг меня встать. Подойди, И... иди сюда, мы сейчас обнимемся все. Да, и это практически объятие. Вы видите, как я встаю на колени между двумя лежащими нашими товарищами, между вами, которые стоят рядом, и начинаю читать молитву. Физер, М. открываешь глаза. Жуткая боль. Раны, возможно, и затянулись, но ты понимаешь, что все прям очень плохо. Это, конечно, меня волнует, но только во вторую степень, потому что я смотрю на поверженного полуогра и говорю, я в одного завалил малыша. Значит, это за одного, тут не надо мне тут. Кстати, понимаешь, а что у него есть? Там есть что-нибудь? Там огромное оружие, которым Григор не умеет управлять и не сможет. Все его атаки будут происходить с помехой. А его можно на металл сдать? Если есть, допустим, металлический этот кусок. Вряд ли этим кто-то будет заниматься. Я до сих пор с восторгом смотрю, как Григор дубиной управляет, которая в 2 раза С топора очень мало профита в железе. Ну, типа, даже слитка даже не будет. Смысл. Я думал, у них тут дефицит железа, то может... Типа, топоров 100 принесешь, чисто вот эти обухи, там уже можно будет поговорить. Но насколько это вообще выгодно, очень сомнительное мероприятие. Я поднимаю его пилом такой. Так, здесь ничего нету. Топор. Так, ну ладно, давай. Чего у этого есть? Так, на этом мы сегодня, да? Это какой-то маленький пилом, ладно, идем дальше. У них есть щиты, обычные деревянные, которыми они закрывались, копья и двуручный топор у вожака. Слушай, давай я заберу, потому что он 130 золотых, его можно будет продать. Сейчас кину тебе. Вопрос, Двуручный топор. топор. Огра, его можно также продать просто? Сколько он там вообще имеет ценность? Чисто номинальную. Двуручный топор. Поньк, держи. Ну, это все еще оружие. Возможно, кто-то и не будет согласен его брать, просто потому что оно грубо сделанного, да? Ну, это орчья работа все еще. А орки тут не скайримовские, поэтому... Понятно. Все равно с миру по нитке, как говорится, мы заработаем на наше лечение нашего ящера. Лечение ящера. Поньк. Прям музыка даже сказала. Итак, что вы делаете дальше? Ну, мы ж ехали в Бремен. Мы ж на этих наткнулись по пути в Бремен. На засаду. Из Таргаса. Да. И я пытаюсь отдохнуть, воспользоваться телегой, смотри, насколько это возможно. Смотри, какая штука. Телега у вас, в которой можно полноценно отдохнуть, long rest, одна. Это та, которую улучшала чувак тентом. Если ты залезаешь туда, то ты можешь хоть и long rest делать, если вы 8 часов будете ехать. Можно? Ну, мы меньше будем ехать. Если меня пустят, и если пройдут эти 8 часов, я бы попытался. 8 часов нет, не пройдет 3 часа ехать до Бремена. Я знаю, чувак. Я просто маленькую заявку перед этим сделал. Я бы хотел, во-первых, забрать свой лук. Б, Да, забираешь. стрелы, которые потрачу. D20 кинь, пожалуйста. Сколько ты стрел потратил? Помнишь? 4. 4, D20 давай. Иди Ни одной стрелы, все сломаны. Угу. Ну, даже если ты просто вытаскиваешь, там ломается кончик и так далее. Это у нас к Григору. Иди. Когда ломается кончик. Ты сегодня хорошо поработал. Мы тебя еще раз будем. Меня радует, что Даня Заканчиваем наши пилумные шутки. В Бремен. Чувак кидает в выживание. Да он кидал его почти всю драку, как говорится. Сынок, у тебя все получится, я в тебя верю. С помехой. Дедовское наставление. Блин, реально с помехой кинул, нафига? Знаешь, там даже без помехи у него было бы ничуть не лучше. Там, Саш, там 2-3 вообще забей. Я такой, слушай, у тебя все Я, получится. если что, напомню, я сделал заявку. Я такой, 8 часов всего нужно. я такой, Как говорится,
Как там? Верь в мою веру в тебя, сказал Шай, и улегся на 8 часов спать. Это, знаешь, это уже так выглядит. А чё, когда у тебя всё получится? Ты молодец. Ты прям реально молодец. Но мы врезались в сугроб уже как полчаса назад. А собаки уснули. Итак, чувак, кидай D20, пожалуйста. Я справлюсь. Крит. Угу. Где она была раньше? Кажется, в таблицах, в которых происходит выбор контента, нельзя критануть. Можно, в принципе, если А хотите. чуваку можно все, он талантливый мальчик у нас. Вы можете критовать где хотите, так сказать. Итак, хорошо. Мы встречаем еще орков, тех же самых. Вы едете, и чувак замечает странные тени по снегу, которые преследуют вас. Так, сначала ты думаешь, ну, в твоей голове возникает мысль. Ты ее сам сейчас озвучишь. Потому что на снегу тень привидения, знаешь, какая-то такая странная, расплывчатая, ну, Мгм. как если на рыбу сверху смотришь, Мгм. с рогами лося. Ну, того лося мы убили. Поэтому Поэтому я... скрылась. А этого нет. А это... Так, А это, я думаю, что у меня галлюцинации. я Поэтому я понял. никому и ничего не говорю. Только один вопрос над столом. А я Да, в Уфе же с кем еду? Не с этим шизоидом? с этим С шизоидом. этим шизоидом. Великолепно. Мы умрем. Ты смотришь наверх, ну, потому что это тени явно сверху. Ну да, да. И наверху ты видишь странное. Скорее всего, в джунглях такого ты не видел, хотя мог. Это тебе уже решать. Над тобой летят две огромных птицы. Выглядят они вот так. Мгм. Ладно, тогда я думаю, что это явно не глючный вот этот олень. Я говорю, рогатые птицы? Да. Они... По их повадкам ты понимаешь, что это хищники. И они выцеливают вас как добычу. Пока... Да пока, ребята. А, ты уходишь куда-то? Это у меня да пока послышалось. Да, да пока ты пока. Я пинаю Шая, который передо мной, получается, в упряжке валяется. Мгм. Я говорю, Я Шай, что отдыхаю, а это не за- валяюсь. Шай, хватит отдыхать. Родина чувак в опасности. Что это за летающие твари? Я таких не видел, они интересны. Я поднимаю голову наверх, и, наверное, самый первый вопрос, который у меня в голове. А я вижу что-либо? Ты видишь натянутый тент над тобой. Ну, хорошо, если я высовываюсь. Давай внимание. Сложность всего лишь 12. Всего лишь. 11 у меня будет. Ровно по числу птиц. Сейчас, секундочку, я потерялся. Но я не так хочу ТПК устроить. Ну, подожди. Это Если- он будет делать без особого желания. Да-да, ты не ослышался. Да, Шай, ты это видишь. Ты видишь сверху странных птиц с рогами, разноцветных таких. Ну, скорее всего, только в этих как бы больше белого цвета, чем вот эти разнокрасных такие. Белый, синий, голубой, такие вот, ну, снежные цвета. Ну, и сразу я хочу понять, а мне о них вообще что-либо известно? Характерная ли это фауна? Ну, надо кинуть природу. Да, я вот как раз... Угу. Пока Даня кидает природу, я хочу свистнуть соседу по упряжке, как говорится, в соседнюю. Типа, знаешь, это поворотником помигать там. Вот это вот Не все. надо мигать поворотником упряжки. Что ты хочешь от меня? Я так, ну, поскольку я думаю, скрип снега, собак, бег, вот это вот все это. Я слегка повышаю голос, говорю, выше посмотри. Мгм. Чё там? Типа, Я отведу повозку с дедом. Итак, в это время Шай вспоминает все, что
вспомнил про этих птиц. Эти птицы, вправду, водятся в ваших, так сказать, ледяных джунглях, да? Во-первых, ты понимаешь по их размерам, что это самец и самка. Я А, тихонько это сразу дублирую, если что. Чувак, Ты всё, что вспоминаешь, что они водятся на хребте мира. Такое есть место. А еще ты вот что вспоминаешь. Чтобы эти существа могли размножаться, самка должна съесть сердце гуманоида. вопрос. И обычно они- Внимание. Что еще раз? Ладно, нет, давай закончи, я потом. И обычно перед репродуктивной, так сказать, фазой они вылетают на охоту, чтобы найти это сердце. Вдвоем. Ну, я все Как это романтично. декларирую Ачуаку, тихо, шепотом буквально, чтобы только он слышал. И в счет, скажем так, предыдущего чека внимания, он вроде достаточно высокий был, могу ли я Мгм. понять, они нас заметили? Да. Они кружат над вами, видимо, выбирая поудобнее, типа, момент, когда можно напасть. Они хищники, и просто так, и достаточно умные хищники. Мой фантом стрелой в небо. Да, вот это вот всё. И, ну, я это тогда тоже говорю, что, мол, нас заметили, нам бы куда-то скрыться, где они не смогут нас достать. Есть ли сам? что-нибудь? А сам пока это все декламирую, хочу Мгм. использовать праведное восстановление, так сказать, вознести молитву Арили, восстановить Мгм. себе ячеечку. Да, без проблем. Хорошо. Это занимает какое-то время, Да, ну я пока вот как ты раз молишься. там. Пока В он тенте. молится, я начинаю кричать, что эти птицы, прежде чем... Типа, знаешь, звук дельфинячего вот этого крика, типа... Должны сожрать сердце гуманоида. Я буквально вот начинаю... таким движением руки переношу в какой-то момент, когда слышу этот крик. И укладываешь себе Да, плечо. укладываю волосы и обратно продолжаю восстанавливать ячейку. Да, и чувак в это время кидает дрессировку. Потому что когда он кричит эту фразу, птица почему-то резко пикирует в тебя. Да нет. Так, поскольку... Ну, с собаками я, по идее, знаком, правильно? Так. Не знаю. Я Да, этот, как его зовут? чувак? Грёбаный охотник. Так. Гребаный, это по фактам. Как будто бы это не работает, короче, да, я забыл. Да. Именно поэтому я грёбаный охотник. Кидай. Чувак, ты не успеваешь вывести повозку, и прямо в тебя, где наша любимая карта драк, Господи. прямо в тебя. Сейчас мы разместим вас, да? То есть здесь чувак, тут Шай у нас в тенте, да? И вот здесь вот кто там? Самаэль, да, ведет вторую же повозку? Конечно, правильно же? конечно. Все верно. Вы видите, как в нашего чувака здравого, красивого. Деду бери временные ХП. Влетает птица. Она бьет его рогами, чтобы снести к чертям собачьим. Это пикирующая атака, но она промахивается. Ты успеваешь типа пригнуться, и прям у тебя над головой, чуть ли не задевая лапами, когтистыми пролетают птица, такая мощный порыв ветра. Ты понимаешь, что если бы она попала, то она бы тебя отнесла ударом, ну, на несколько футов, прям как хороший таран. И она опять вздымается, они опять вздымаются вверх, они где-то в 30 футах над вами сейчас летают вот так. И когда она летит, ты готов поклясться, что ты слышишь «Я вырву твое сердце!» И, Да, то есть они член все, в общем, база. ну, может, тебе показалось. Нас много кто так умеет, я так скажу. Теперь. Так, а у нас, ну, как будто мы можем сейчас действовать, я правильно понимаю? Словно они Да, второй заход нашли. пока инициативы нет, они пока сверху летают, да. Слушай, ну, собаки продолжают бежать вперед, я правильно понимаю? Мгм. Если я ими не управляю, тогда я достаю лук и хочу направить их на этих тварей. Мгм.
натянув, соответственно, тетиву со стрелы, Мгм. и крикнуть еще одна такая попытка, и я стреляю. И, соответственно, если они начинают приближаться либо к нам, либо к второй повозке, я буду стрелять. Мгм. А я могу заготовить, как бы у меня есть... А, он милишный пилом, блин, я забыл, что это милишный. Ладно, ладно. Кидай топор, брат. Кидай А, фивера, брат, он тоже милишный. А это Вы, можно? вы можете попробовать оторваться от них, потому что Бремен примерно, вот вы его уже вдалеке видите, до него осталось, ну вот буквально минут 30. Я предлагаю попробовать оторваться. Я, вторя тебе, говорю о том, что отрываться хотелось бы в деревьях. В каких-то вот, если есть где-то опушка. Отрываться. Отрываться. Белая такая. Прям понял. Вообще некуда спрятаться от них. Это, Хорошо. Да. это не Не Lonely нечего Wood, сказать. да, и не East Heaven, там были бы деревья, тут... Окей. Итак, господа, что вы делаете? Отрываемся. Так, хорошо, тогда Самаэль и Ачуак делают по одному чеку с преимуществом, так уж завелось дрессировки. Успешный чек 15, чтобы дать собакам столько дури, чтобы они 60 футов в раунд перегнали. А можно я кину наземный транспорт? У меня есть. Да, без проблем, вообще без проблем. Газку поддашь собакам. Да, вы Да. начинаете бить по собакам Там чуть упряжью быстрее. со всей дури. Мгм, хорошо. Эти создания, которые называются перитоны, от вас Перитонит. где-то минут через 15 отстают. Вы доезжаете до Бремена. Вас встречает все так же прогнивший в физическом плане, ну, типа, из-за старости город. Но достаточно дружелюбные лица. А если там лекарь или типа того? Тут очень сложно сказать. Типа того здесь нету, конечно же. Да и лекаря здесь нет. Бремен — это такая Рыбацкая деревня. деревушка. Она не самая прям худшая, но услуг тут, да, почти нет. Здесь есть только постоялый двор. Это единственное место, куда вообще можно сходить. И площадь типа 5 таверн. Все, больше ничего нет. Площадь 5 таверн. Да. Ну вот буквально она по центру города находится. Просто много места, где можно выпить. М, Что вы делаете, господа? Мы идем искать нашу достопочтенную подругу Хлин Троллбейн. Мгм. Единственная перед этим заявка. Да. Есть ли здесь какое-то ополчение или что-то типа того? В этом городе? Да. У деревушечки, точнее. Да. Целых... Ну, в общем и целом, кто следит за порядком, там, с Где-то приезжими общается. 25 солдат есть у них и 2 командира примерно. Я любого из них, если вижу по пути, Мгм. хочу сообщить о том, что вокруг города летают хищные говорящие птицы, которые типа охотятся за сердцами людей перед тем, как хотят звук дельфинов. Они смотрят на тебя и говорят: ладно, сказал бы это кто-то другой, мы бы ему не поверили. Но вы вроде бы здесь успокоили какую-то тварь подводную. Наверное, вам можно доверять? Да мы еле от них оторвались, пока до вас ехали. Приблизительно в получасе езды на упряжках отсюда. Хорошо, мы передадим тем, кто будет выходить из города куда-то в опасности. Ну, сюда они вряд ли прилетят. Нас здесь много. Уж 2 птиц как-то прибьем. Ну да, но тем не менее, лучше вы будете об этом знать, чем не будете. Ну и все, в принципе, дальше как бы совсем. Да, без проблем.
Выполнил свое предназначение. Я не знаю, типа, как там Лохнесс поживает. Кто? Лохнесс. Это существо в озере. Мы ему имя дали. Не знаю, эта тварь больше не появлялась. Надеюсь, не обижали его там всякими словами нехорошими? Кого? Ну, всякими нехорошими словами не обижали его? Кого? Лохнесса? Не знаю, он здесь больше не появлялся. Господи, что тебе надо? Ладно. А вы, кстати, вы не обижали словами плохими? Повторяет дед. Повторяй, это чувак. Да, пародирует деда. Вот, он тоже спрашивает. Они смотрят на вас и говорят, вам, видать, холодно очень. Вы бы сходили в таверну, что ли, погрелись? Да ладно, я деда подкалываю, мужики, вы чё? Надо меня колоть. Им очень холодно, и я предлагаю направиться в ту таверну, вот как раз где была и Хлин, и где мы были в прошлый раз останавливались. Да. Хлин все так же сидит и как будто бы никуда и не уходила отсюда. Она смотрит на вас и говорит, если вы вернулись, значит дело сделано? Все так, сделано. Какие-то доказательства, я надеюсь, вы взяли с собой? Да, конечно. И я протягиваю руку к Шаю за дневником Сефика. Да, я роюсь в рюкзаке, достаю дневник, который мы взяли. Я его так и не успел почитать и попытаться какие-то там факты свести воедино. Мгм. Но Она берет передаю. дневник, говорит, это прекрасно, я смогу на ближайший совет 10 я смогу предоставить это как улику. Надеюсь, там что-то написано о его похождениях. Да, Как там я и написано. обещала. Она достает такой тугой кошель, набитый деньгами. Кладет его прям на центр стола, говорит, 100 золотых монет, как я и обещала. 100 золотых монет. По 20 каждому. Давайте сначала. По Насколько она 20. вызывает доверие? По. Вот вопрос, что с торгой? Куда ты ушла? Отпустили. Мгм. С ней все в порядке. Она продолжает свою деятельность. Обеспечивает 10 городов провизией, нужными ресурсами. Ну да, вы как бы тоже говорили только про Сефика. И доказательства. Да, я поняла. Но... Она смотрит на нас, говорит, вы же понимаете, кто такая Торга? Понимаем. Догадываемся. Скорее всего, у вас будут большие проблемы. Она очень влиятельный человек, и по одному щелчку может закрыть вам чуть ли не все двери в 10 городах. Так я знал, нужно было убить 9. ее там. Фивер. Ну, кстати, да, по существу. В 9 городах теперь. В 9? А там да, городок такой лесной, типа. Глубоколесье. Да, его с землей сравняли. Черт. Никто, Такого... практически никто не выжил. Какая-то хабитушка прибежала в город соседний. Вот. Да чу-чу-чу-чу-чу-чу. Дедушка. Дедушка. Чего? Это Не плохо. нагоняй паники. Если один город пал, то у других, скорее всего, возникнут идеи усиливать оборону или того хуже, начать изолироваться от мира. Уже есть Почти. у некоторых такие цели. Только не изолироваться, а объединиться. Насильно. Я поняла. В любом случае, спасибо вам большое, вы сделали очень большую работу. По Если... поводу дневника, позвольте вас перебить. Да. Мы по диагональке, когда пробежались по нему глазами, ну, если вы так хотите прищучить нашу, так сказать, общую знакомую торговку, пара фактиков и о ней есть в этом дневничке. Я постараюсь
Постараюсь привести доводы, которые будут работать с этими фактами. В общем, я постараюсь обвинить ее, но ничего не обещаю. Совет 10 будет только в конце месяца, и А где он будет? никто не знает. Последние только за 3 дня присылают всем спикерам сообщения, и они уже могут этим делиться или нет. А спикер-то, кстати, глубоколесие выжила. Сейчас совет 10, да? Это хорошо, ведь мы сможем, сможем попробовать как-то отстроить ее город, вернуть всех сбежавших, если они остались. Если вы, судя по всему, не в курсе, Так. что же там именно произошло, можем поделиться новостями, если вам интересно. Да не то чтобы я хотела бы знать, что там произошло. Из родных у меня там никого нет, поэтому я спокойна. Но если вы Опасность, говорите... кажется, будет грозить не только тому городу. Откуда у вас столько информации? Пока мы гонялись по всем 10 городам за Сефиком, Сефика. мы чего только не повстречали, чего только не повидели. Поэтому земля слухами полнится. Ладно. Вот вам... Если вы хотите слух, то вот вам слух. Я буду держаться подальше от этого города. Как вы говорите? Глубоколесье. Глубоколесье, да. Если вы все еще хотите заработать, и этих денег вам мало, я могу вам подкинуть работу. Не такая пыльная, как то, что вы уже делали, а значит, вы с ней с легкостью справитесь. Работа вот какая. Сейчас на озерах и реках на рыбаков и охотников нападают йети. Одного Йети мы уже успели убить, даже 2. И малыша Йети. Возможно, это было началом. А может и просто совпадением. Но это не важно. Многие торговцы хотят получить шкуру красного йети. Говорят, за такую шкуру заплатят ни много ни мало 100 золотых. При этом за каждого красного йети. А позвольте, а эти Йети красные чем отличаются от обычных белых? О, эти твари очень жестоки. Говорят, их мех стал красным, потому что он пропитался кровью всех их жертв. Что-то такое я и подозревал. Если что, можете... Коричневых Йети у вас тут нету, я надеюсь. Откуда бы? Я? Не, они сами мы не местные. В общем, У нас Если их ж- бигфутами называют. хорошо. Если вам будет интересно, вы можете поискать охотника. Его зовут Милбор Тафирак. Он вроде как даже готов с кем-то заключить пари. Говорил, что готов поспорить, что он первый убьет как можно больше этих тварей. Так Как его что зовут? Милбор Тафирак. Если вы хотите, вы можете поискать его. По-моему, он где-то в Бриншандере. Мгм. Ну что, господа, отправляемся за Йети, и отличные сапожки, говорят, получаются. Коричневые йети, все верно. А пока вы будете думать, куда вы отправитесь дальше, мы уйдем на небольшой перерыв. Господа, никуда не убегайте. 10 минуток, и мы снова с вами будем замерзать вместе. А мы уходим на перерывчик. Вилку. Потому что он не лекарь. Я тебе Нож. четвертый предлагаю помочь.
Жутко больно, кровь льет изо рта. Я думаю, это, наверное, даже ором сопровождается, потому что это с утра ты явно не был готов к таким прекрасным ощущениям.